и Новый год опять приходит по расписанию. Верь, не верь, и свет надежды вновь находит твою незапертую дверь. И как не горек опыт прежний, ты множишь радостный бубнёж, мол, рубежей иных рубежней, рубеж, что ты сейчас возьмешь. И, наконец-то, все случится, и будешь славен, и здоров, и деньги смогут научиться входить в число святых даров, отпущенных тебе по праву. И разведешь любви костер там, где на холода по траву твой хмурый возраст стал востер, и где-то рядом бродит счастье такое, всех прогнозов вне, и можешь на его участие и ты рассчитывать вполне. И разум спит, и сердце тает, быстрее всех на свете льдин, и бьют часы, и мир считает удары их, не ты один. И предвкушение голос зычный провозглашает год чудес. А завтра будет день обычный, земля все та же, свод небес все тот же. Скука и зевота пойдут свои дела творить. Но было же такое что-то, что невозможно повторить. Вовсю гудело пламя пыла, которое ничем не сбить. Да, безусловно, это было. Могло бы, в общем, и не быть. Не жизнь вокруг тащища торга, мычишь замученным скотом, но есть короткий миг восторга. Ну что ж, спасибо и на том.